Макс идет, а мы не пошли на Макса, у нас свой Макс. Какое число сегодня у нас? 31 августа, лету хана. И мы в честь него решили устроить хана своим летательным аппаратом. Вот примерно о чем я и говорил. Так оно и выглядит. Сейчас, ну ты видел, да? Как? Да, почти. Надо, чтобы ты запускал, а я уже...